Всіх вітаю! Сьогодні у нас уже 9 серпня 2024 року. В місті Запоріжжя, слава Богу, спали спокійно, все добре. Жара у нас починається з Ксюшкою. Вчора був дуже насичений день. Ми гуляли з моєю подружкою. Ксюша була на тренуваннях своїх і на розвиваючих своїх заняттях. була. Зараз ми снідаємо. Всім, хто теж їсть, може, хтось снідає чи обідає. У нас вже скоро обід, а ми снідаємо тільки. Всім теж смачного. Ксюша сьогодні довго спала, взяла флажок, ну, хочеться її потанцювати. Хочу для неї якісь танці знайти. Ще не, не шукала, але буду я шукати. По Ксюші надам. Ходимо її на гімнастику, там недостатньо. 50 хвилин, їй не вистачає. А Ксюша, зараз будемо ще заплітатися, розчісуватися треба, бо здорова. Всім доброго дня. Всім чудового настрою! Доганяй, Ксюшка. Всім здравствуйте! У нас прогулка на хорці. Вот какие ягоды. Идем мы дорожкой и лесной. Тропиночка. Вот такой заросли. Ничего не видно пока. Ну, здесь, конечно, красоты. Просто изумительные. По тропинке этой мы, Ксюшей, первый раз идем. Сейчас уже не жарко мы взяли много вкусняшек с собою вот ксюха уже съела парочку водичку взяли шоколадку взяли круассаны в общем будет у нас чем подкрепляться молодой дубок какие акации хорошие да, деревья красивые все такое а он вот скала смотрите какая скала красоты и люди там на том берегу вижу купаются люди О, вышли мы к, к такому огромному это памятник сейчас посмотрим вот апеду я удружусь я с моим верным другом Славним батьком, запорозьким та з великим лугом на хортиці у матері буде добре жити. Не хочу женитись. Бачите, яка краса. Отака краса. Супер. А от і стихи. не стремили б спысы, стриси, У у усвата не втікали бы с хортиці, славні, небожата. не не спонял бы их. Прилуцький, полковник поганый. И там их много памятников, и там все что-то написано. Он вижу велосипедисты. Мы пошли по дикой дорожке. Назад будем идти уже по цивильной, нормальной, по человеческой. Здесь, конечно, так страшновато было, но адреналинчик. Ну, в принципе, здесь очень как бы люди ходят. Места не дикие, конечно. Посмотрите в этом году, оно все сухое. Сколько всего но выросла, высокие вот эти всевозможные растения. Ой, вот это да. Это, наверное, амброзия, наверное. Уже, да, начинает расти, будет скоро цвести амброзия, ребята, да? Смотрите, какая дорожка. Мы идем, она заросла. А у Ксюшки, а у Ксюшки шортики-то коротенькие. Но она не захотела лосины одевать. Я говорила, давай лосинчики одень. А вот еще, смотрите, памятник. Че спишь, сейчас? чуешь, брат, и лужи. хортицы, сестра загола. Хортице с лугом чую-чую. Днепре укрыли байдаки и заспевали козаки. Класс. Идем, конечно. Идем, идем. Всем приятного аппетита. Коло єднання ми вже прийшли. йдемо далі. Гуляємо. Вітерець, не жарко, просто чудово. Чудова прогулянка. Да, мы, конечно, здесь такие виды увидели. Посмотрите, что творится. Да там не было, вот эта суша образовалась, суша. Раньше вообще не было такого. Посмотри, он люди ходят, перебираются на эту суши и гуляют. Вот такой огромный кусок образовался. Его не было, вот этого куска. Были вот эти камни. Вот сейчас я покажу, дальние были камни, вот эти были. А вот этот кусок, его не было. То есть вообще вода отходит. Я была здесь месяцев три назад. Не было этой суши. Жара плюс была, какая два месяца фотографируется, многие вижу. Но это, это ужас. Что я могу сказать? Экологическая катастрофа. Да. Наша любимая хортица. А вот здесь мы прямо выходим и будет у нас колоедности, еднание. Ну, наверное, сегодня уже не пойдем на колу една, а не пойдем просто вот туда к Днепру. Пойдем. Запоріжська Січ дуже гарна. Які кліти, тут мальва, сказал, такі гарні Такі Місця. Дуже рада, що ми прийшли з Ксюшенка. місце Чудове місце. <му> Клас Дуже гарний козак. Все чудова прогулянка. Набралася позитивом. Ксюшечка тут теж і в гру погуляла, і поїла круасанів. Дякувати нашій хортиці, нашій любі Боже. Я дуже, дуже дякую Господу, що так ми сюди прийшли, взяли себе в ручки і прийшли. нам далеко. Ми пішком сюди добралися. Воно того стоїть. Все добре. Каже, я козак. Ты <ти> мой козак, козачка, идем Ты козачка? Сонечко сідає. с работы с работы в саду я пересадила в первую очередь наконец-то вот эту гортензию вот каждое утро я поливают цветы и вечером тоже поливаю как жара просто неимоверная и два раза стараюсь поливать такие жаркие дни. Вот, наши цветочки прополола и посмотрела вот здесь можно еще садить и гортензии и лаванда то есть вторую линию. Пускай они будут близко друг от дружки, но ничего. Просто здесь очень хорошее место. Грушки. Что у нас с грушками? Грушки сыплются. Жара на них так подействовала, что почему-то они не вызревают. Он, вот, смотрите, птичечки летают. Много было грушек, пришлось убирать гнилые. И там целое ведра хороших. Что-то буду сегодня делать с хороших грушек. Так, за собачками тоже поубирала. За ними накапливается очень быстро. Они живые у нас существа собачки. Потому на лужайке у нас от них сюрпризы. Тоже все поубирала. Все чисто. Вот. Всем хорошего денечка. Ждем дождика. Тучка хорошая. Пока нету дождика и не было. Эти все дни я знаю, в Днепропетровской области хороший был дождик. У нас не было. Мы его ждем. Очень сильно дождик. Все, уже все растения сухие. Все просит дождик. Всем хорошего денечка. Мирного. Всем добра. А у нас вот такая вкусняшка. Борщик. Очень вкусный борщик, а потом завтрак. познакомились. Здесь очень много всего. Очень много. С подругой отдыхаем кафе. Так, заказали мы бургер я уже выпила огурец вот здесь это мохито с огурцом практически выпила но сок у нас еще есть в принципе очень уютно музыка не громкая комфортно очень нравится первый здесь Очень-очень да, вкусно. Ксюшка заказала вот какой-то смузи банановый и какао. Я заказала какой-то там ред махита с чем-то с кофе, ред потом там кофе идет немножко. И Танюшка заказала чай имбирный, нет? Трафтовый. А крафтовый. Да. В общем, мы пробуем. Очень интересно попробовать. <с> потом оценим, скажем. Да, Ксюха довольна после развивашек. Давай, а ну-ка. так но явно не для взрослых очень мега сладко очень тоже вкусно и смузи вкусно надо было просто перемешать всем привет <смех> <смех> а, мы отдыхаем уже здесь балуется вредничает как обычно да или ты хороший ты будешь чайная ну девчонка Сегодня такое игривое настроение, да? И немножко балует. Посмотрите, вот вот это же супер. Посмотрите, угу. вот это чудо, М -м -м. да? Масло да? да, действительно очень. А Смотрите, какая форма для пасок. Нас музей настоящий музей, здесь. Да. И вот эти вот формы. Для формы, боже, такие милые. Вот такие вот удивительные барашечки. Вот эти барашечки. Хорошие. Посмотри, да, Танюшка, вот, семья, это виванная, вот это mm. тесто. Вот. Немножко, да, отсвечивает. Класс просто. Очень милые формы для выпечки. Вот это да. да. Угу. И вот эти вот лопатки старые, <связывая> ну, интересно. Вот эти коробочки. О, а посмотрите, какая у вас, видите, да. фон, вы сделали на устройство. Какое интересное. <связывая> вот это да. Я давно у вас приходила, наверное, два года назад, да, Танюш, мы заходили. <связывая> Ксения. Да. <связывая> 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 Моя дочь, Ксения, просто. Вот <связывая> эти <Дети> старые коробочки. Да, да, коробочки. у меня в детстве, помню, мама есть где-то у нас там на родине, только побольше была вот такая формочка для орешек. делали, такие орешки А фигурочки это современные или старые? Нет, старые, они уже тоже такие необычные. Сейчас такие не продают. Не продают, они не такие. Немножко продают вроде ангелочки, я видела, но они немножко... Это, наверное, настоящее тесто, или это просто или это, пластилин, вот или это глина, наверное. Это как оно смотрится? Супер. класс. А это что за формочка? Это Запорожье. Пряник. Угу. пряник много. Поможет. Запорожье. Тульский. Да. Вот это да. А раньше, может быть, даже и выпекали, мы же не знаем. Этот, резецент, делаем, ты, наверное, вот тоже смотри это. какая классная люстра. <рех> вот <рех> вот да. так оригинально, да, Насколько интересно. Вот счет, вот, да. Курт... А лопаточки действительно как коллекция лопаток. Какие-то царские прямо. <рех> как они это самое. А вот как? это нож лопатка для <рех> <рех> изумительный. <Вимитрия. рех> <рех> Варшава, 19 век. Ничего себе. Нож была для задания дрожженого дизеля. Маленький как пила. Это да, вот красивая журная такая лопатка. Да, это и вот <свят> <свят> красивая. А это, по-моему, и вот или серебро, или латунь. В общем, вот видите, типа, как окисливать. Это, скорее всего, серебро. Серебро так да. окисляет. Не вот, виновата. И латунь. Или а как здесь патриот. просто как-то не, никто не знает про ваше кафе. Рекламу надо. <свят> Наружную рекламу хорошую вы сделать. Всем расскажем, и будут все ходить. Спасибо, да. да, вот чайник тоже красивый, здорово, супер. Спасибо вам большое за у нас продолжите 8 липня, 8, 08, 2024, продолжите день, уже у нас половина. На сьому буде скоро вечоріти. Подивіться, що ми купили. Оце така смакота. Сьогодні у нас чудовий такий день. У Ксюші сьогодні багато були і заняття розвиваючі. І у Ксюші була гімнастика. Будемо зараз кормити Ксюшку борщиком. Дівчат будемо теж кормити. Бачите, що роблять, витворяють. Фрешку ми сейчас выпустимо, фрешка у нас в хаті. Там закрита цілий день. Е, смотрите, що дивіться, що робить, да? вона дівчинка хоче тортик, а дайте мені теж кусочок. А собачкам нельзя, це смакотане не для собачок. Ай, мої хороші. Ксюшка. Ай, ти моя така зірочка. Сейчас, я скажу тортик, хоплю кусочок. да. Сейчас. Дівчата баловані. Ой, як добре, у нас такий битрець сьогодні. Дуже-дуже прохолодно. Сонечко зайшло заточки. І прям така супер погодка, супер. Да, дуже хороша погодка. Да. Ти ждала мене, дівчинка моя? Ждала? Ай, ти мої такі солодкі, я кормила вранці ой-ой-ой, да. Викачалися -ой -ой. в, в, Викачалася в різуті, а тепер бери її гладь. Діа, ось такою гладь маленька. Принцеска. Да, це в неї любиме таке заняття. Уй, то різується, побавитися, викачатися. Лабрадорів це дуже часто зустрічається у всіх лабрадорів. Я теж скажи, повторюю за лабрадором. Я така не корця, але похоже на лабрадора. Вся в різюці викачана вся. Ну, їм так подобається. Часний сектор. Вони бавляться з великим задоволенням. Да? Ой, що такого? Хто там прибігав? Заяць, русак прибігав. Прибігав. Спали цілий день. Давай тепер гратися. Ой, то мама закрила мене. Нічого, зараз, зараз я буду бігати, буду стрибати, як зайчик. Да? Зараз я вибігаю всю свою енергію, що лежала, вилежала, накопила. Ось така я крутою. І саме головне, в мене такі ушки, подивіться. Подивіться ушки взад. Да? Випрошують, випрошують тортика. Ай, ці такі дівчата валювані. Ігри починаються у нас уже. Ось такі у нас ігри вечірні. Ай, хороші дівчатка такі, да? Ну что вы смотрите, вам не положено. Вам не положено. Это не вам, это Ксюхе. Что это Ты сегодня с... с Роксой? Рокса, а меня что, будешь царапать? Рокса. Ты чего? На тебя не похоже. Так, Мишку будешь царапать. Давай. Снимай. Да все, мы, она не хочет, она убегает. Рокса! Мама пропустила такие кадры. Отстаньте от меня! Ого! Рокса, что сегодня за день? Так все, не надо, да не смешно. Ксюша! Он просто такого никогда не было вообще. Так, не трогай ребенка. Роксу не Ну, ну все, ты ее достала. Ксюша. Она не хочет, она тебе ясно пока. Ксюша! Все! Не надо, это не смешно. Ну, Ксения. Рокса! Не уйди, Юлечка. Ну, Зюдюгу, Зюдюгу. Ну все, мы ее достали. Не ну, трогайте меня. Дайте да мне отдохнуть. Что, не ну все, все, успокойтесь. Успокойтесь. Успокойтесь.